Хуйня, блядь, подзалупная. Не знаю, на канал. Музыку поставь и пик не ставь. Да я пик поставлю. Нет, иди нахуй. У вас, короче, вот такой костер. Поставь просто музыку и все. Не горячёныш. Ты меня снимаешь без разрешения, да? Да мне похуй. Напомни, что было в Алексейском чате. Че она поплыла? Ты меня снимал тоже. О, как. Вот и вот так. Нет, Короче, у нас такое такой есть. костер. Мини-костер. Ну, как сказать, мини. Не мини, ну ладно. Нет. О! Удали. О, как. О, как нахуй. Ну, о. Не снимай. Окей, мы просто играем в жизнь, часто не понимая роль. Наши сюжеты это белый лист, где мы вместе напишем свой. Окей. Еб. Вот так сидит. Олег, пока ничего не делаешь, сходи с золотой. Где у нас бутылка-то? Найди какую-то. О как! Есть только в эту, только крышки нет. Вон там полно бутылок, возьми такую. Олег, и сейчас мы будем сжигать мусор. Природу что ли спасаем? О! Есть такая, слышь, есть такая бутылка, и надо крышку найти. Ну, крышку тут много найди. А, вот нашел. Так, по-моему, сжигаем мусор, мы наоборот тоже тут не Короче, вот такой вот костер. В деревне я сейчас вот такой видос снимаю на YouTube. Да. Сегодня у нас не по заброшкам, ничего, не лазим. Просто у нас сейчас тупо. Типа такая, ну это даже не гулянка, а просто типа от нечего делать, решили разжечь костер. Когда будут видосы про уборочные, я сам не знаю. То, что сегодня должна быть уборочная, но комбайны не приехали, никто не приехал, так что я не знаю, как я завтра сниму, а завтра я вообще уезжаю обратно в город. И сегодня такой вот видос про такую гулянку. Вот, сегодня суббота, завтра воскресенье, я завтра уезжаю. А уже потом, в понедельник, скорее всего, ну я еще даже сам не знаю, на работу, наверное, выйду. Как вы помните, мне уже исполнилось 18 лет. Вот. Те, кто хочет меня поздравить в комментарии, можете написать в комментарии там в моем ТГ-канале. Я прикреплю. Вот, а сейчас просто тупо просто разжигаем костер. И, короче, у меня еще нету этой хуйни, блядь, на башку, чтобы одеть, от первого лица снимать. Но как-то справляемся, как-то идем. Как-то раньше снимал. У меня еще вот мне крест подарили вот такой. Вы, наверное, узнаете этот крест из фильма «Форсажа». Да вы футболку даже узнаете. Ну и тепло. Тоже с этой. Блин, все заросло. Тут просто все заросло, вся дорога. Не, ну тут есть какая-то мини-тропинка. Мини-тропинка есть. Так. Капец. Ау. Капец. Тут заросло все. А тут нет воды. Тут же, помните, текла раньше. Капец. Не, ребят, вы как хотите, а я не пойду туда. Потому что, блин, я вот так вот одет. Вот так вот одет, блядь. Я ебал нахуй, не пойду туда. Короче, как-нибудь затушим, как раньше тушили, блядь. Я ебал. Там, блядь, все заросло.
Да, вот и исполнилось у него 17 лет. Так быстро пролетел еще. Это время. Короче, я уже подхожу. Вон там пацаны. Я в ахуе. Там, блядь, дорога к колодцу заросла такими кустами, что они выше вот меня. Вот ты вот можешь пройти в своем костюме, я-то вот. Мы-то с Лехой вот как одеты. Да, ты вон еще как одет. Да, иди сам туда сходи. Пробка где? Вот. А пробка где? А пахнет. Капец, вот вроде как в футболке и в шортах, а жарко. Не, ну, когда я там шел, мне не так было сильно жарко. Это, наверное, просто сюда вот пришел и жарко, как будто в комбайне каком-то сидишь, реально. Вот это гора, ну. Гора говна. Олег, Чё? играем. Ой, Вадим. Вадим, домой. Ой, как придется угорить, нахуй. Блин, ну придется, наверное, этот кадр вырезать. То вдруг еще что. Блин, надо там он затушить. Да тут везде все горит. А я не думал, что она примотается. Вадим вернулся, тут Вадим. Домой. Вадим. Где черный дым был? Сочный дым, выдыхая сладко, мой старый капитан. Капец, тут жарище. А, чё? Сейчас Егор-то вон там сходит. Налит воды. Ой, ебать. Олег. Пошел по комнате дымок. Дымок окутал потолок. А точнее пошел по деревне дымок. Дымок окутал всю деревню. О, и склады, да, кстати. Ну и дым. На. Ой, Че? ой, ой. Капец. Я слышу. Капец. Как это вот напоминает, что-то вот как там небо вот открыто, и там этот ангел вылетает. Реально вот так по камере если посмотреть. Сейчас что придет, опять скажут. А ты там что проверить, что не мог? Да там реально, там, блин, все заросло, да я к тому же в таком, там еще репьев. Там крапивы-то, наверное, не так больно, не так уж много, как репьев. У нас только он один такой одевается, как на зиму. Хотя у меня два таких друга, как на зиму одеваются. Он и в городе еще. Как им так не жарко. Мне и то сейчас в футболке жарко в этой. Хоп-хоп. Весь дым. Весело. Кошел, все само забыл. Олег. О-оу. Я говорю, песня пошел пошел по деревне дымок. Дымок окутал всю деревню.
Мне кто-то звонил 2 раза. Кто? 79-51. Не помню такой номер. Ну, перезвони, может, рекламчик какая-нибудь. Или, может, кто номером ошибся. Я обычно перезваниваю. Это не мамка, не тетя Надя, не Максим, не Машка. Ну, у тебя они все есть записаны номера. Это последний. Мне кажется, он... Может, я их- Пошел в деревню, да. Они мед качают. Я знаю. Откуда? Так вот же, дома мне сегодня сказали. Да он сам, наверное, потушится. Блин, реально, пока Егор там с водой где-то пробирается, тут все само потухнет. Ну, мы раньше как-то без воды тушили-то. Но это когда если не хотелось. Капец, там просто столбом стоит дым. Столбом просто. Капец. А, здесь не видно. Здесь не видно. Только там. А, ну вон там чуточку. Вот там вот видно. Вон там вот. Да, кстати, это те самые липки, которые я снимал 2 года назад. Да я вон в камеру. На видео. Блин, ну ветер как-то вот идет, и мне кажется, эта доска может еще сгореть. Нет, я ей не дам сгореть. Я разрешение не дам. И там еще. Эй, нагори. Факел. Ну все, не гори. Теперь все дымит. Ну сейчас он придет, затушим. Сейчас это он пригорит. Бля, я надеюсь, вы услышали его голос. Ты бы слышал бы, как он четко сказал в камеру? Да ты такой говоришь, что вы там делаете? И он такой четко в камеру. Ну ты, блин, пока ходил, он весь сам был. Ну вот и все. Нет больше огонечка. Там крапива, но это фиг, там лихие. И там мост еще. А, тем более. А еще говорю, что Олегу лень идти. Но по времени я как будто столько же, сколько я лет там был. Больше? Ты минут 15 туда и шел. Чего? У тебя долго реально не было. Но, Минут за 5. но у меня видос на канале посмотришь и засечешь, сколько тебя не будет. А я еще говорю, что ты страшно. Все, нет больше у нас А что, там костра. мои до сих пор еще на кормаше? Я не видел. Ну, ты их даже не слышал. А то их просто слышно было вот так. Ну ты все, вот и минус костер. Там звук такой, будто такое ощущение, что там где-то комбайны. Это там. Версота? А. Жора, потрогай кончик палки. Не, иди на. Жук пожарный. Бил, и я пожарный. Когда закончился интернет?
Ну, короче, конец истории пожара. Вот этого костра. Но дым идет. Все у него братский потерялся. В смысле? Стойте. Егор, Егор, Сядь. аккуратней. сядь. Егор, стой! Гвозди. А, ох. Мне кажется, или я на гвоздь наступил просто. Олег, иди сюда снимай. Че? Ой. Нет, ты на это наступил, на шляпу гвоздя. На шляпу. Вон. Блин. Не, ну ты мог вот этой вот херней задеть вот эту из той части. Все. Ну только заднюю, вон у тебя сзади вот это. Если только вот эту вот. Попе. Всем здрасте. Конец видоса. Я всем здрасте. Короче, как-то так. Maybe I like this wrong.